Киргизия. Почти 70% ее территории занимают горы. Неповторима и уникальна ее природа. Разнообразный и богатый растительный мир насчитывает свыше 3500 видов. Особая гордость этого края – его леса. Лес красив во все времена года. Здесь все дышит нетронутой первозданной красотой. Леса – среда обитания большинства видов животных, многие из которых занесены в Красную книгу. Охраняют и восстанавливают эту красоту люди почетной профессии – лесники. В лесных хозяйствах республики в последние годы происходят положительные изменения. Ежегодно на участках Гослесфонда создаются около 3500 гектаров лесных культур различных пород, около 1000 гектаров противоэрозионных лесонасаждений и 200 гектаров полезащитных лесных полос. Широкий ассортимент посадочного материала выращивается в питомниках лесных хозяйств. Этому саженцу уже 5 лет, и только через десятилетие он станет красивой елью, если, конечно, никто его не погубит. Леса Киргизии в зависимости от состава и условий произрастания подразделяются на несколько зон. Гордость киргизских лесов – ель Тяньшанская. Она произрастает в поясе от 1800 до 3200 метров над уровнем моря, занимая в основном северные склоны гор. Арчевая зона занимает площадь около 885 тысяч гектаров. Арча – местное название можжевельника. В Киргизии произрастает 5 видов. Одни виды в зависимости от условий достигают 20-метровой высоты, а другие образуют труднодоступные сланниковые заросли. Все виды арчи растут на крутых, часто скальных склонах гор в условиях повышенной сухости. Орехоплодовые леса занимают особое место в лесном фонде республики и заслуженно пользуются мировой известностью. Фисташковые леса произрастают в предгорьях Ферганского хребта в условиях жесточайшей жары и безводья. Корневая система этих растений распространяется в глубину более 20 метров, а листья в жаркое время почти не испаряют влаги. Говорит доктор биологических наук, профессор Петр Алексеевич Ган. Говоря об уникальности наших киргизских лесов, следует отметить 2 основные особенности. Первая особенность – это то, что все наши леса являются горными. Они покрывают крутые горные склоны, предохраняя почву от сноса, от эрозии, сохраняя влагу. Таким образом, они имеют огромное водорегулирующее почвозащитное значение. В то же самое время, располагаясь в центре среднеазиатских пустынь, эти леса подвержены их влиянию, и условия их существования являются исключительно сложными. Известный очень крупный ботаник в свое время Краснов, путешествуя по Средней Азии, отметил, что леса Тяньшаня еле-еле поддерживают свое существование, и малейшее нарушение климата и других условий могут привести их к гибели. Таким образом, вот наши леса с этих позиций являются уникальными. К сожалению, до настоящего времени в этих лесах очень больших размеров производится выпас скота, то есть нарушается весь режим заказника. И несмотря на то, что вот уже более чем в период 40 лет принимается целый ряд постановлений о наведении в них порядка, и на сегодняшний день в этих лесах порядка как такового нет.
По данным ученых, общая площадь лесов Киргизии за последние 50 лет сократилась с 1 200 000 гектаров до 796 000 гектаров. Причина – чрезмерное увеличение поголовья и бессистемный выпас скота в республике. Ведь более половины территорий Гослесфонда находится в долгосрочном пользовании колхозов и совхозов. Говорит генеральный директор производственного лесохозяйственного объединения «Киргизлес» Туратбек Султанович Мусуралиев. Государственный лесной фонд Киргизии составляет всего 4%. Леса Киргизии, несмотря на такой малый процент лесистости, занимает и играет огромную климаторегулирующую, рекреационную и другие важные народно-хозяйственные значения. Наши леса претерпели очень крупные изменения в сторону ухудшения, так как только во время войны при Иссык-Куле были вырублены более 6 миллионов километров леса. И главное, наша задача лесоводов сегодня – восстановить, сохранить эти хвойные леса. Всего 4% леса. Это ничтожно мало, когда по стране лесистость составляет 37%. Многие годы, несмотря на ряд принятых постановлений, решений правительства республики, лесной фонд на глазах таял. И этому яркий пример – сегодняшнее состояние наших лесов, где ясно видны те просчеты в природопользовании, которые имели место в период экстенсивного ведения хозяйства. Если сложившаяся практика пользования лесными ресурсами будет продолжаться дальше, она неизбежно приведет к экологической катастрофе. Речь идет не только о неразумном уничтожении наиболее продуктивных естественных ресурсов горного края, но и о неизбежных последствиях, вызванных снижением водоохранных, водорегулирующих, противоэрозионных, почвозащитных и других важнейших средообразующих свойств лесных угодий. В таких зонах нарушается баланс природы, и трудно предсказать, какой вред принесет это экономике региона. По мнению ученых, необходимо ужесточить природоохранные законы, повсеместно создавать природные парки, заказники, пресекать самовольные рубки и другие нарушения. Сейчас для охраны лесов от пожаров, самовольных рубок леса, браконьерства и других нарушений задействована широкая сеть лесной охраны. Увы, малыми средствами зло не пресечь. Говоря о дальнейшем ведении хозяйства в наших лесах, следует отметить то, что все, как я уже отметил, они нарушены рубками. Так что одним из основных методов ведения хозяйства это должен быть метод, направленный на их восстановление. В еловых лесах этот метод в достаточной мере разработан. Здесь идет великолепное искусственное восстановление леса.
Здесь, на мой взгляд, особых проблем у нас не возникает. Особых проблем не возникает и в орехоплодовых лесах. Здесь мы имеем возможность создавать великолепные плодовые плантации из ореха грецкого, миндаля и других пород. Самый большой страх у меня вызывает это сохранение орчевых лесов. Дело в том, что орчевые леса живут очень долго, восстанавливаются чрезвычайно сложно. На сегодняшний день методов надежного восстановления орчевых лесов как такового можно считать не существует. Орчевые леса – ценнейший дар природы. Располагаясь на крутых склонах гор, орча предохраняет почву от эрозии. В этих лесах хорошо накапливается влага. Но значение орчевых лесов не ограничивается только их защитной и водоохранной ролью. Эти леса обладают изумительным свойством – очищать воздух от болезнетворных бактерий, пыли, насыщать его кислородом. В хвое и ягодовидных шишках содержатся ценные вещества, которые применяются в пищевой и медицинской промышленности. Поэтому все орчевые леса в Киргизии отнесены по защитности в первую группу лесов. Но как защищать? Как восстановить орчевые леса? Где выход? Киргизия богата на памятники природы. Одним из них являются орехоплодовые леса. Такие крупные массивы естественных насаждений грецкого ореха произрастают только в Киргизии. Здесь колоссальный набор плодовых пород – яблони, груши, алычи, барбариса, шиповника и ряд других пород. Их более сотни. Поэтому поистине многие называют естественным ботаническим садом. В урожайные годы в орехоплодовых лесах собирают около 2000 тонн ореха, до 5000 тонн яблок, алычи, плодов шиповника и барбариса, а также лекарственное и техническое растительное сырье. В последние годы состояние орехоплодовых лесов ухудшается. Это, конечно, связано с деятельностью человека. Организация хозяйственной деятельности оказала свое пагубное влияние на реликтовые леса. Было бы разумным в целях сохранения ценнейшего генофонда на территории наиболее сохранившихся орехоплодовых массивов создать природный парк. Но некоторые руководители области считают, что решение продовольственной проблемы – важнейшая задача, и в самом сердце орехоплодовых лесов Араслан-Боба на 250 гектарах выращивается семенная картошка. Правда, картошка тоже нужна, но для этого можно найти поля в других районах области. Но, увы, незаметно расширяются картофельные поля, безнадзорно бродит скот, а лес отступает. По мнению видного ученого Сергея Ивановича Раева,
эти леса являются одним из центров происхождения большинства культурных растений мира. Поэтому еще в довоенное время экспедиция академика Сухачева впервые в Советском Союзе объявила все эти леса орехоплодовым заказником, считая, что в них запрещаются все работы, за исключением лесохозяйственных, направленных на повышение их защитной роли и продуктивности. Сегодня, когда вся планета бьет тревогу об экологической катастрофе, мы не должны забывать, что лес является основным каркасом природы. Лес есть сложный и важный элемент единой экологической системы Земли, на создание которой природа потратила многие тысячелетия. Лес – источник не только древесины, но и чистой воды, и чистого воздуха. Это прикосновение к великой матери природе и ее безграничному совершенству. Леса страны в опасности, говорили делегаты Первого Всесоюзного съезда лесничих, первый раз за 73 года. Говорили о роли лесничих, о их самостоятельности, о материальной базе. Необходимо провести экологическую экспертизу всех природных богатств республики с возможным привлечением сил и средств ЮНЕСКО, потому что наши леса являются единственными в мире. Ни у кого нет сомнения, что лес является национальным богатством. Поэтому, учитывая ценность и полезность киргизских лесов, пора и нам коренным образом изменить наше отношение к нему. Ведь если погибнет лес, погибнем и мы. Если горит лес, горит наше будущее.